Беремся за первую рукоять, которую мы видим, и со всей силы начинаем ее дергать. Нету ни одного скрипа. Куда бы мы... Вот я нажимаю сейчас со всей силы. Куда бы мы ни нажали, вы не слышите ни одного скрипа. В салоне тотальная тишина. Зима, на улице минус 18. Вам нужно установить автозапуск, еще что-то сделать. Здесь вы либо нажали с приложения, и у вас уже в салоне тепло. Через буквально 25 секунд начинает дуть горячий воздух. Руль подогревается, все сиденья с подогревом.